6 материков, 251 страна, 6 тысяч национальностей, 7,5 миллиардов людей. И всех нас объединяет возможность общаться, объяснять и понимать друг друга. Язык не случайно называют душой нации. При этом им нужно учиться пользоваться так же, как ребенок осваивает ложку, а потом ручку или молоток. Это инструмент, которым один может смастерить одно, а другой совершенно иное. То, что, к примеру, в Монголии привычно, для нас может казаться экзотикой. Ну, допустим, верблюд, это, так я поняла, что у русских это экзотика, да? А в Монголии это домашнее животное. То есть мы с верблюдом каждый день живем и вот, используемся. А также исключение есть кошка. Русское любимое животное кошка. А для монголов это совсем другое, тоже является экзотикой. Ундарма – участница конференции 8-й международной школы, которая сегодня открылась в Кемеровском университете. Монголия, Германия, Хорватия, Казахстан, Белоруссия, Киргизия, Россия. Профессоры и исследователи из разных стран мира обсуждают вопросы языка, который может даже лечить и возвращать к жизни. Это отделение неврологии. Здесь лежат пациенты после инсульта. Помогают им восстанавливать речь, в том числе кемеровские лингвисты. Они разработали целый проект по сотрудничеству с кардиоцентром. Исследователи посещают пациентов в палатах и проводят с ними фреймовые беседы. Суть в том, чтобы предельно простыми словами и на понятном языке общаться через ассоциации и логические структуры. К примеру, пожилой пациентке помогли вернуть связную речь. Она говорила отдельными словами. И в целом врачи соглашаются, после такой языковой терапии больные быстрее идут на поправку. Московский профессор Григорий Крейдлин даже приготовил лекцию «Лингвистика тела», которую он проведет перед слушателями в рамках лингвистической школы. Оказывается, языковедам стоит сотрудничать с математиками, физиками и медиками. Ведь начало познания мира, в том числе физического и материального, начинается с языка. Например, кости хрустят или скрипят. Это, оказывается, большая разница есть. Один из этих звуков более серьезный для врачей диагностически, чем другой. Но с языком же это никак не связано. Разумеется, связано. Они же говорят, ему же говорят: о, бабушка, говорит, у меня кости хрустят. Нет, бабушка, у тебя не хрустят, у тебя скрипят. Это гораздо лучше. Профессор даже для начинающих врачей предлагает создать словарь, по которому диагностика начиналась бы с таких слов-подсказок, типа «скрипит», «хрустит», «колет» или «режет». Эти и другие нюансы, темы и вопросы будут обсуждать участники конференций на протяжении ближайших 12 дней, пока будет работать летняя лингвистическая школа. То, что, например, я буду рассказывать, фактически и есть знание обычного человека, вот такого дяди Васи, о языке. Просто обычный человек знает о языке очень много, потому что он умеет им пользоваться и в разных ситуациях использует его по-разному. Кемеровская студентка, занимающаяся языком, накануне подготовила ряд роликов под названием «Своими словами». Она предлагает бороться с засильем в нашей речи англицизмов. Сегодня на открытии лингвистической школы обсуждали и этот дискуссионный вопрос. И то, как все же лучше говорить – в Кемерово или в Кемерове. Правильно, в Кемерове. И все же современные лингвисты лояльны. Правильно говорить так, чтобы тебя понимали, считают многие. Уметь пользоваться языком и достигать цели, неважно на каком континенте или в какой стране ты живешь. Это, пожалуй, важнее.